Вы когда-нибудь слышали, как море кашляет? Может, оно тоже бывает простуженным? Может, и у моря болит голова, и после работы его ожидают к ужину. Там за столом сидит краб, что любит барабанить по ракушкам, пьяная чайка и хитрая щука. Мне кажется, море тоже бухает, ведь оно столько видело, может, даже потеряло друга. Я точно видел, когда море расстроено, когда злится, что аж пускает пену. Но когда море грустит, берет кредитку, в магазин идет, зовет в гости к себе реку, Лену. Они напиваются рома и курят планктон, потом слушают ракушки. Море говорит: послушай, там, кажется, меня слышно. Смотрят «Русалочку» на DVD и гирляндами украшают дом. Когда море смотрит «Титаник», наверное, оно плачет. Смотрит с Питом интервью с вампиром, оно мокрое. Я понимаю, многие не вернулись из моря или просто терпели неудачу. Но и удачу уверен. Я уверен, что море душевное, трушное, доброе. У моря много поводов погрустить. Оно вспоминает цунами и тонущие корабли. Просто море не может ничего изменить. Ну а ты можешь. Не грусти.